Всім привіт! Це Макс. Він мій давній знайомий, хороший товариш. Ми знайомі, мабуть, більше 15 років. Років сім назад ми пересяклися дуже випадково, і виявилося, що Макс займається всім, що стосується ремонту, ТО, всіх майже риболовних приладь. Палець, всяких фідерних вудоч, спінінгів і також катушок. Тому зараз ми знімемо такі невеличкі, як це якби не реклама, просто от людина. Я перший раз стикаюся з такими моментами, тому що зазвичай у мене були катушки, типу там кобри, потім трошки більше, трохи дорожче. І я їми користувався вже до тих пір, поки вони вже просто не розвалювалися чи клинили. Вот. Зараз у мене вже більш-менш дорогі катушки. І якось купувати нову в мене не цей не лежить не стоїть. Тому я вирішив звернутися до Макса. Е, у мене було три катушки з проблемами. У мене було е, бля, якого? Ну, Форс, по-моему, ну, Флагман була і. Два фу... Ультегра... Шиман... О, я я просто... Ультегра. Шиману Ультегра. Шиману Ультегра я придбав у Євгена, охірена катушка. Єдине, що шпуля, я потім засніму відео, вона. Кстати, мені ж забрати тебе треба. Треба, зараз. Забув. Забував. Шпуля, коли я мотаю, потім покажу. Її отак тіліпає і це жесть. На одній катушці не працював цей стоп. Муфта, да, стоп і друга катушка, точніше третя катушка, у мене вона е... скрипіла, піщала, вона декілька разів падала в воду в минулому році. От. І я от за цим звернувся і заодно вирішив розказати вам про от людину, яка цим всім займається. Тому. Кому цікаво, дивіться, слухайте. Контакти Макса я ставлю в описі під відео. Він на лівому березі. Біля данецького вокзалу, виходить, привокзалі на три. Так, взагалі, розібрав катушечку. Є люфт. Це вот до тех обслужування. Роздобане... вот разломанное вот здесь гнездо вот тут вот ну и вот как бы специфика такая может быть со временем может быть это сейчас будем пытаться что-то сделать в общем Глеба катушка то что насчет люфта штока что было сделано Так, был очень большой люфт. Мы выточили шайбочку, точнее не шайбочку, а втулочку. Вот, вот она. Специально под шток, который в этой катухе. Вот как она была, видите, внутри очень сильно болтается потому что вы его этот металл что внутри вот этой шестерни что сам шток и он в разных местах разного диаметра потому когда как бы здесь видите из этой втулочки мы его вот оцентровываем но это все не не убирают на сто процентов картину потому что что как я же говорю во всех местах он как бы неравномерный потому э, ну маему то что в всяком случае Глеб может пользоваться спокойно этой катушкой не выбрасывая его вот модернизировали его гайку роутера Всем спасибо за внимание. В общем, Глеб не сдал на ремонт катушку. Не работает задний стоп. То есть ручка не фиксируется. Это из-за того, что вот ржавчина, грязь. Когда ты отключаешь, она не доходит до того уровня, до которого нужна. То есть она должна вот сюда доходить. Тогда она будет работать. Она стоит вот здесь, потому что грязь мешает ей попасть. Сейчас будем ремонтировать. Так, вот Глеба катушка после того. Все чистенько, новая смазка. Убрана ржавчина. Работает задний стоп. В общем, катушечка до того. Старая грязная смазка. Так, смотрите, вот это после того, то было первое видео до, это после. Все классно работает. Чистенькое. Использовал три вида смазки. Оригинальные Шиману. Как-то так. Скажи, пожалуйста, как давно ты занимаешься всем непонятным? В общем, с 2017 года были разные инциденты, и веселые, и невеселые, но, во всяком случае, я делаю как для себя, люди довольны работой. То есть всегда я иду на какие-то уступки, всегда как бы готов слушать клиента, а не доказывать только свое. То есть как это так? Скажи, пожалуйста, чи все э, можно перемонтировать, чи бывают какие-то случаи, поломки такие, что перемонтировать, в принципе, неможливо, або нерационально, потому что оно коштує дорого. Да, бывают такие поломки, особенно в каких-то очень редких катушек. Есть такие катушки, как бы, типа Тика или... Забыл, как это называется, или... Ну, в общем, есть катушки тех моделей, даже известных брендов, которые очень сложно в Украине найти, а если даже найти и заказать где-то за границей, во-первых, это будет идти очень долго, а во-вторых, это будет больших денег стоить. То есть в данном случае я предлагаю просто целесообразно или купить новый. Ну, то есть, если человек готов платить, я заказываю, мы ждем, мы делаем. В таких случаях хватает. Ну, в принципе, ты берешься за ну майже любые. Я беру я берусь за любую работу. Ну, любой, я да, Но если я сначала делаю диагностику, если я вижу, что а, там, как бы, нереально, или это стоит больших денег, или где-то надо заказывать, я клиента предупреждаю об этом. Мы как бы это все согласовываем и в дальнейшем решаем судьбу этой катушки. Э, скажи, пожалуйста крим крем катушек, чем ты сейчас занимаешься? Ты мне иначе оказал, что ты занимаешься ремонтом в удлич Ну да, мы занимаемся ремонтом удилищ любой сложности. Начиная от спиннингов всяких удочек, не знаю, фидеров, карповых удилищ, подсаки, зимние удочки, в общем, любой сложности ремонт. Вот у вас там поломался, вот, например, смотрите, вот есть удилище. Глеб, видно на камеру? Ну, чуть ниже. Сфокусировать? Ну, грубо говоря. Смотрите, человек пришел, вот эта вещь, куда насаживается, она называется шпигот. Он его просто обломал. Ну, вот сюда вот так. Ну, блин. Ну ладно, короче. Пальцем тыкай просто на него. Вот, короче, вот эта тема, куда насаживается одна часть на другую. Да, вот она была полностью отломана, и человек пришел, говорит, что никто не смог сделать, как бы, потому что ни у кого такого шпигота то никого не было. Мы нашли, мы заменили, срезали с другого удилища, вот залили. То есть мы можем, смотрите, вот тут переломано, вот здесь катушка-держатель, там разваленный, поломанный. Хоть в хозяин будущего тебе скажет, дякую за то, что ты на его пока. В общем, делаем вклейки. Смотрите, вот, например, приносят вот с тубуляром. Тубуляр это пустотелый планк. Мы можем спокойно тюнингануть, то есть обрезать, убрать карту колец, вставить сюда солидную вклейку. Это делает на поклевку лучше, на чувствительность, отдача и все и так далее. То есть все перезаливаем красивенько, вот как здесь вот, то есть это как бы заводу, но мы делаем даже так. То есть, если человек даже просит, мы даже вот эти вот всякие синенькие эти оставляем для того, чтобы, ну, как бы все было как в оригинале. А, ты кажешь, что вот это вот гибно, сколько? А, дивиться, тут, смотрите, тут два удилища графит лидер. Один викор, другой я не помню, какой назвать. То есть графит лидер, модель викор, второй я не помню. Просто я уже не хочу распаковывать. В общем, тут два удилища. Это цельное удилище, оно не разборное, то есть оно вот такой длины, его нельзя разобрать, потому вот так вот оно отправляется. То есть такое удилище. Каждое удилище стоит больше 20 тысяч гривен. А, Полома... а что с ним? Поломали кончик, один хотят на продажу, попросили, чтобы не было заметно. Мы сделали. Второй просто поломался тоже кончик, но человек сказал, что он себе его ставит. Там не обязательно сильно эстетично, но мы делаем только красиво, потому в общем и фото я... прилегает. Да, я потом вставлю фото и подивитесь, как Макс работает. Все. Uh, скажи, пожалуйста, какие самые дорогие катушки ты делал и что с ними было не так? Самые дорогие катушки я делал Стелла 14 на и Дайва Марикан. Эти две катушки мне человек принес 5 стел и 2 дей Дайва Марикан. То есть есть еще катушки, которые, ну много каких я делал, но я не помню, сейчас название не из Эти Катушки стоят те, что я назвал, ну минимум тысяч по 50-60 на данный момент на рынке Украины. Ну, это зарплата военного да, и, и, за мы, два месяца. и мы делали, ну, я делал непосредственно не ремонт, а техобслуживание, потому что те катушки, которые я назвал, поломать нереально почти. Если их реально поломать, ну, это, не знаю, надо на них просто прыгать ногами. Скажи, пожалуйста, как часто, або как бажано проводить тех огляд катушек? Смотрите, катушки надо хотя бы раз в сезон делать. Если у вас финансово позволяет, то это лучше делать именно каждый сезон. То есть к концу сезона порыбачили и помыли. Почему? Потому что каждая смазка теряет свои свойства при определенном промежутке времени. Ну я так розумію, що це стосується лише катушок, які плюс-мінус дорогі, там від 5 6 тисяч. Тому що якщо катушка, наприклад, як у мене, там є певні катушки, які придбані за тисячу гривень, тисячу двісті, це в теорії не має сенсу, правильно? Тому що два-три сезони вона попрацює, потім, якщо що, можна просто купити нову. Не совсем так, потому что катушки, которые даже китайские или какие-то дешевые, у них смазка дешевая стоит. То есть, если их обслуживать часто, и как бы можно сделать частично ТО, то есть, не обязательно полная сумма, там, может, 300-400 сделать, но положить смазки вот, это, ну, Шимано и Дайва, а не какое-то там китайское непонятное, типа Солидола и так далее. Понял, дякую. Скажи, пожалуйста, какие наичастейшие поломки бывают у безрассеянных катушек? Ну, смотрите, в общем, часто обращаются с поломками, например, где-то отвалился какой-то зуб на шестерне, то есть на главной паре, то есть на ведомой шестерне или на ведущей шестерне, или на паразитной шестерне, то есть, или что-то где-то вот есть, как бы, что крепится к кулисе. Там идет болтик. Этот болтик часто откручивается, и он может вылететь, поломать шестерни. То есть его надо периодически... Зачем вот и надо делать иногда техобслуживание? Для того, чтобы проверить и устранить в дальнейшем ошибки или поломки в катушке. Скажи, пожалуйста, еще такое питание, Вот у меня зазвичай Ну, не зазвучай, а траплялся ситуация, когда фидера стоит на подставке, або, ну, на веточках, или там... Ты ей ветром сбыла, вона впала. Ну, ну такая редко у меня бывает. А, якщо катушка в воду, настільки это критично? А смотрите, очень критично, потому что все смазки внутри. Я же, я уже говорил, может, как бы на видео на предыдущих, что у меня три густоты смазки. Они все при попадании воды просто перемешиваются, получается месиво. Они не выполняют свои свойства и они попадают не в те узлы, в которые должны быть. Катушка начинает крутиться туго, начинает какой-то шелест быть непонятный, то есть и даже отказывает стопор обратного хода, потому что остается смазка густая, и грязь туда тоже попадает. Это очень важно. Но чаще всего, ну, это месиво происходит и в дешевых, и в дорогих катушках, но в дорогих катушках есть такая штука, что там хотя бы детали не ржавеют и обгонная муфта. И это большой плюс, как бы, то есть это надо просто сдать на техобслуживание и перемыть. И не будет ни ржавчины, ничего. То есть просто как бы на те. А вот китайские катушки, ну, какие-то дешевенькие, там до 3000 гривен, до 4, скорее всего, они, ну, и обгонная муфта, и подшипники, и даже, э, ну, там всякие прокладочки металлические, они все ржавеют. И это очень плохо, потому что и отказывает и обратный стоп, и потом еще и придачу когда ты ее противообслуживание сделаешь после ржавчины, там коррозия, и она потом выдает очень большой шум, шелест и так далее. А если, например, вот, э, ну, часто кто ездит на рыбалку, э, потрапляя, например, катушка под дождь, это душа смертельно? Або, в принципе... Девица, это смерть... не Это не смертельно, потому что она будет работать, но если вас не смущает какой-то шум в катушке. Она может маслать еще 5-10 лет, но она будет как трактор работать но в один прекрасный момент вы можете просто при вождении рыбы или при поклевке у вас отказывает стопор от обратного хода и катушка тупо начинает крутиться борода. Это получается, как было у меня, ну да, я, как ты же был... сделал, вставил видео, я потом ставлю. Mm -hmm. У меня отказал стоп. Да, это было по той причине, что там была куча ржавчины, она перемешалась со смазкой, с густой все вместе, и там, ну, на видео будет видно, что рычажок он не доходит до того уровня, на котором должно стопориться ручка.